Да ты что? А я, что называется, в глубокой юности 3 года на мотоцикле каталась. Думала, это мне поможет. То есть для меня там по дамбе вообще ни проблем там не составляло. И ехать, и съехать, и по ней. И я думала, у меня проблема. Газ в пол сразу же скорость, ничего не чувствую.